Девица. Верхний приток Дона. Это река в европейской части России в Нижнедевицком, Хохольском и Семилукском районах Воронежской области. Правый приток реки Дон. В книге «Большому чертежу» река упомянута как «Смердячая девица». С конца 17 века река называется просто Девицей. Название реки возникло предположительно во времена Киевской Руси, когда на берегах реки Дон в этих местах существовали древнерусские укрепленные поселения. Эпитет «смердячая», вероятно, связан с качеством воды в реке. В 103 километрах ниже по течению Дона в него впадает вторая река с названием Девица, которая раньше называлась Красной Девицей, вероятно, в противовес «смердячей». По мнению воронежского историка и краеведа Загоровского, возникновение названий «смердячая девица» и «красная девица» связано со сторожевой службой в Придонье в XVI веке. Наличие одинаковых названий у соседних рек создавало серьезные неудобства при составлении маршрутов сторожевых разъездов. Поэтому к названиям рек были добавлены эпитеты. В XVII веке практическая необходимость в эпитетах отпала, и реки снова стали девицами. Девица берет начало около села Кучугуры, впадает в Дон в окрестностях города Семилуки. Длина реки 89 километров, площадь бассейна 1500 километров. Основные притоки – это Россошка, Ольшанка, Колотушка, Яманча, Гнилуша. Долинный ландшафт реки полностью перестроился из-за добычи огнеупорной глины. Под котлованами карьеров и отвалами исчезли многочисленные балки, рассекающие некогда склоны речной долины. На старых картах сохранились названия, как Орлов лох, Яндов лох, Отхожий лох, Величкин лох, Лага ближняя и дальняя стрелицы. Негативное влияние оказывает и вырубка охраняющего воду леса, который увеличивает количество выпадающих осадков на территории и способствует меньшему заилению русла и нарушению естественного водного режима реки при регулировании стока, очистке русел, осушении поймы и заборе воды. Под влиянием антропогенных факторов снижается расход воды в реке. За последние 50 лет минимальный летный расход девицы. Под влиянием антропогенных факторов снижается расход воды в реке. За последние 50 лет минимальный летний расход девицы снизился с 1,61 метров кубических в секунду до 1,16 метров кубических на секунду, то есть на 28,4%. На берегах реки расположены населенные пункты Кучугуры, Лох, Нижнедевицк, Бор, Петровка, Глазово, Нижнее Турово, Хохол, Бахчеево, Стрелица, Девица, Орлов-Лох, Семилуки, Старая.